Начальник Жовтоводських розподільних електромереж Наталія Вітюкова доповіла стосовно ситуації з питання можливого відключення від електроенергії понад 300 будинків у місті жовті води. Можуть бути відключені з 1 апреля 2019 року тільки дома ті, які, є, які знаходяться на обслуговуванні в КП в ЖРО. Чому тільки ці дома? Тому що з 1 января 2000. 2019 -го года по сегодняшний день КПЖРЭО не платит за потребленную электроэнергию, которая потребляется этими домами. Это около 300 с чем-то там домов, почти до 400 домов. Почему это произошло? Потому что Капожрео не заключила договор с поставщиком универсальных услуг, у которого самый маленький тариф на, в Украине государством он специально дан для обслуживающих компаний внутрибудинковых мэраж. В связи с этим государство дало поставщика, называется «Последние надежды», тем, кто не заключил договор. КПЖР оказалось в этом списке, им на 90 дней государство дало поставщика. Этот поставщик дается на 90 дней. Почему? Потому что за 90 дней предприятие должно уладить свои отношения с любым другим поставщиком, с кем он заключает и оплатить то, сколько он потребил именно у этого поставщика. Прошло три месяца, за три месяца КПЖРО не заплатил ни копейки денег за внутреннюю буденковую мережу, ни за светлое, ни за что. Для того, чтобы с ноября месяца, когда только вступал этот закон силы, мы собирались неоднократно в исполкоме, мы собирали все СББ, мы собирали КПЖРО, объясняли, что необходимо сделать для того, чтобы уйти от больших долгов, для того, чтобы это стало меньше и так далее. За это время все ОСББ, ну практически все, организовались и сделали себе проекты на освещение лишних клеток, разделили свои счетовые, щит, э, то есть разделили отдельно сети на освещение лишних клеток и лифты, отдельно то, которое для населения. Они сделали, позакрывали все счетовые этажные для того, чтобы не было воровства. Подключали тамбура, для того, чтобы, потому что с тамбуров больше всего в детитажных домах идет воровство в электроэнергии. Сделали ОСББ, сделали все для того, чтобы не было ворства, и этот дом платил как на можно меньше за электроэнергию. Капажирева на сегодняшний день этого не сделало. Город решил помочь Капажирева и выделил им денег на установку прибора учетов, для того, чтобы они могли установить тоже себе на освещение лишних клеток, установить, себе эти приборы учета. Деньги выделены. На сегодняшний день принято счетчиков по, из 300 с копейками домов всего лишь 10. КПЖРЭО пришел, написал нам заявление, мы пришли, проверили. Не с первого раза, конечно, потому что все-таки они оставляют счетовые открыты, там есть возможность воровать и так далее. Всего лишь 10 домов. Деньги выделены, насколько я помню, только что у нас есть, говорили, на 250 домов. Где остальные счетчики, почему они не приняты, ну как бы это вопрос уже КПЖРЭО. Скажите, пожалуйста, будет, будет полностью Гудрина? Есть три типа домов в городе Желтые воды. Эти три типа домов разделяются так. Первый – это с лифтами. Вторые – это пятиэтажные дома, в которых есть возможность разделить внутридомовые сети. То есть есть отдельное освещение и есть отдельные квартиры подключены. И третий тип домов – это вот старые районы, где одна сеть на все и на освещение, и на квартиры и так далее. Если по состоянию до 1 апреля Капожрео не оплатят долги, которые они должны государственному предприятию Укринтернерго, то пришло письмо от Укринтернерго о том, что отключить. Если они не дадут отключить от внутридомовых сетей, Греща зайти и отключить эти дома освещения, чтобы только отключить освещение подъездов, освещение э, лифты, чтобы отключить, мы по закону обязаны будем отключить с центра питания, то есть с ТП. При этом могут пострадать и люди, потому что они платят за электроэнергию, которые в этих квартирах живут, и платят КПЖРЭО. А в тарифе КПЖРЭО как раз и указана эта сумма за освещение лестничных клеток, за обслуживание этого. Мы пошли на уступки КПЖРЭО уже. Если все в СББ делали себе проекты, то мы разрешили поставить прибор учета даже без проектов, чтобы сэкономить деньги КПЖРЭО. Ну, как бы, и все равно установили только 10 счетчиков за 3 месяца. В январе месяце было выделено им деньги, по сегодняшний день 10 счетчиков. Они пришли, оплатили эту услугу, сделали всего лишь, приняли всего лишь 10 счетчиков. Все это время мы уговаривали <coughs> КПЖРЭО заключить договор с поставщиком универсальных услуг, чтобы цена на электроэнергию была меньше. Ну, потому что, ну, как любой э, руководитель предприятия, я бы не стала платить в три раза больше, только потому что я не хочу с кем-то другим заключать договор. В связи с этим, ну как бы мы их уговаривали. И ты, даже при том, что у них очень большие долги, поставщики готовы готов был взять. Это было в январе месяце, мы были в облраде. И им давали сроки, сказали, что у вас э, до 26 января срок, чтобы они заключили договор. Они этого не сделали. Они, они не заключили ни с кем договор на поставку. Поэтому вот они оказались в этом у «Энерго». Дальше что происходит? они потребляют электроэнергию, ну, в законе написано так, каким, в каком случае они должны платить. Если они подписали заявление на присоединение, если у них есть факт потребления электроэнергии, факт есть, они сдают отчеты, они как бы потребляют электроэнергию, ну, все видим, что в городе свет присутствует на Или же, если они оплачивают счета, они заплатили за январь месяц счет только за свою промзону, то есть за свое управление они заплатили за январь, уже, ну, март, заканчивается. Запущен только за январь. Поэтому вчера, когда ну, пришло за еще 5 марта, пришло письмо о том, что 26 числа отключить все дома, которые принадлежат КПЖРЭВу, в том числе их промзону. Опять же, с 5 числа до 26 можно было опять же хоть как-нибудь регулировать данный вопрос. Ничего не было сделано. Вчера мы отключили все, что принадлежит КПЖРЭВу. Все их объекты. Мы отключили их управление, ЖЭК номер 2, ЖЭК номер 3, ЖЭК номер 4, ЖЭК номер один, Все отключили. Не смогли отключить только э, общежитие по Кропотке на 14, их ЖЭК и там, потому что иначе пострадает население. На сегодняшний день для того, чтобы э, не отключать население, мы составили акты недопуска. То есть подписались в том, что они, они нас не пускают на отключение жилых домов. Это можно сделать только один раз о том, что они нас не пустили. Если дальше как бы они нас не пускают, мы обязаны то, что их отключить с центра питания, то есть с ТП или с воздушной или полностью дом. Да. В связи с этим мы собирались в воскресенье, приезжал представитель народного депутата Украины. Мы заседали, решали вопрос, что делать дальше, потому что ну, так же быть не может. Потребление идет, за него никто не платит, государству никто не платит, не нам. Я же говорю, нам возвращает государство. Счета выставляем не мы, а выставляет им государственное предприятие. Был решен вопрос о том, что срочно выделить денег, помощь им город выделит в связи с тем, что у них в тарифе заложена гривна там, 68, а так как у них интернет цена почти по 4 гривни, разницу в тарифах городу готов было выделить помощи. Но надо, что вторую половину, то, что они реально потребляют, они должны за это заплатить. На сегодняшний день, как вы видели на сессии, пока никто ни за что не заплатил. И Абрамов пытается решить вопрос: поехать в Киев договариваться с государством с кем-нибудь о том, чтобы с 1 апреля мы весь город остались, ну, практически весь город, остались со освещением, с лифтами, ну и старый район города вообще полностью остался со светом. Что будет с 1 апреля, непонятно вообще, потому что законодательную норму вообще не предусмотрено, ничего другого. То есть если государство давало 90 дней на решение вопросов, дальше ну, они, государство даже не предусмотрело, что может быть такое, что за 90 дней человек сидел, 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 предприятие, вернее, ничего не делал, тогда все, ну как бы отключение. Вы казалось, что это у нас наибольшая ботекова, да? Это Мы единственное в Днепропетровской области предприятие, которое обслуживает коммунальные дома, единственное, которое идет на отключение. Нигде такого нет, кроме нас. Везде есть, по, всей, ну, по территории Украины очень много тех, кто попали на Украинтернерго, тех, кто не, не, были возможности у них платить. Большинство это водоканалы. Наш водоканал тоже попадал изначально под этот поставщика, но водоканал поехал, изыскал средства и заплатил свои деньги, которые были, и не, заключил на эту, не заключился Украинтернерго договор, заключил с поставщиком, с ДТЭКом, как положено, заключил на маленькую сумму для того, чтобы не загнать свое предприятие в долги. Это предприятие почему-то этого не сделало. Ну, не знаю почему. Их уговаривали <coughs> неоднократно, что как бы, облрада рада уговаривал, мы там были. Здесь мы уговаривали их, как бы, ну, по, по какой-то причине они этого не сделали. Поэтому, доведя тем самым то, что сейчас город полностью весь почти, ну, кроме 91 дома, которые образовались и сделали ОСББ, все остальные дома, получается, идут на отключение. Что будет 1 числа, если Абрамов не договорится? Я даже не знаю чем это черевато. Вот я пока вариантов не вижу вообще, кроме того, что он поедет и договорится. Какими способами это будет договариваться? Как он будет это делать? Мы нашли все номера телефонов этого интерэнерго предприятия. Вчера Владимир Васильевич был у меня, он звонил, договаривался с ними о встрече хотя бы, чтобы встретиться, потому что э прошлую пятницу в облрате собирали все предприятия Днепропетровской области, там было и наше предприятие, там спрашивали, все, у кого долги перед Укринтеренерго. Им всем советовали о том, что платите свои долги и едьте, договаривайтесь в Укринтеренерго. В понедельник там все предприятия, которые хотели решить свою проблему, они уже туда поехали. Наше предприятие не поехало, у нас едет договариваться Абрамов. Ну, я понимаю его, потому что он как бы коммунальное предприятие его города, и вариантов нет, и тем более выборы. Я же говорю, это вообще, как бы перед выборами, это вообще будет ну, провокация, потому что если сейчас люди не пойдут на выборы, будут сидеть дома, чтобы остаться со светом. В общем, вот такая ситуация у нас в городе. Будем думать, что она как-нибудь решится, что добра мог договориться и о том, что не отключат. Я же говорю, а так? Ну, я же говорю, то, что... И вот эти заявления, ну, правда, сдвиг есть после воскресенья, после того, когда к нам приезжал представитель народного депутата, после того, когда мы провели, все-таки КПЖРЭО подписала хотя бы заявление, которое мы присоединяется к договору технически. Все это время как бы они даже технически не отвечали. Если сейчас бы, как вот у нас горели щитовые там, дома, они даже технически не отвечали не за техническое состояние, если не бог кто-то попал под напряжение, не за то, что происходит в счетовых этого дома. Они не отвечали, пока не подписали, потому что должно быть четко подписано, кто за что отвечает. У них этого документа не было. Ну, как бы в воздухе. Это предприятие три ну, месяца находилось в воздухе. Ну, и по сей сейчас вот подписала. Ну, опять же, осталось четыре дня.